Всем привет! Сегодня мы снова в лесу. Это у нас горелый лес в сторону Лебяжьего. Собираем здесь плютею, колибию масляную, которая попадается в огромном количестве. Но сейчас пойдем посмотрим еще и опят. Мы были с другой стороны, опята есть, попадаются, но мало. В этой стороне плютеи попадаются в достаточном количестве, и колибии масляной очень-очень много. Возьмем отличный гриб и колибия масляная.